дороге прифронтовой. Запая сударь в строю, шел поезд шинели новой. Догонял свой полк стрелковый, роту первую свою. Шел легко и даже браво, по причине по такой, помахал своею правой, как и левою рукой. Вдруг сигнал за поворотом. Дверцу выбросил шофер, тормозит. Садись, пехота! Щеки снегом были, натер. Далеко ли? На фронт обратно, руку вылечил. Понятно. Не герой? Пока мест нет. Доставай тогда кисет. Курят. Едут. Гроб, дорога. Меж сугробами туннель. Чуть ты что свернул немного. Как свернул, снимай шинель. Хорошо, как есть лопата. Хорошо. А то беда. Хорошо, свои ребята. Хорошо, да как когда? Грузовик гремит трехтонный. Вдруг! Колонна впереди, будь ты пеший или конный, а с машиной стой и жди. От лесной глухой опушки до невидимой реки встали танки, кухни, пушки, тягачи, грузовики. На морозе ветер резок, зал мороз вблизи железа. Дует в душу, лезет в грудь, не дотронься как-нибудь. Вот беда, во всей колонне завалящей нет гармонии. А мороз, не встать, не сесть, снял перчатки, трет ладони. Слышит вдруг. Гармонь-то есть. У кого гармонь, ребята? Да она-то здесь, браток. Покосился виновато на водителя стрелок, так сыграть бы на дорожку. Да сыграть оно не вред. В чем же дело? Чья гармошка? Чья была, того брат нет. И сказал уже водитель вместо друга своего. Командир наш был любитель, схоронили мы его. Да. С неловкой улыбкой поглядел боец вокруг, словно он кого ошибкой нехотя обидел вдруг. Поясняет осторожно, чтобы на том покончить речь. Я считал, сыграть-то можно. Думал, что же ее беречь. Так-то, брат, вот в этой башне он сидел в бою вчерашнем. Трое были мы друзья. Да нельзя, так уж нельзя. Я ведь сам понять умею. Я вторую, брат, войну. И ранение имею, и контузию одну. И опять же посудите, может, завтра с места в бой. Знаешь что? Сказал водитель. Ну, сыграй ты, шут с тобой. Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист. Для начала, для порядка, кинул пальцы сверху вниз. И к мехам припал щекою. Строг и важен, хоть не брит. И про вечер над рекою заиграл, завел на взрыв. Забытый, деревенский, друг завел, глаза закрыв.
страны родной Смоленской, грустный памятный мотив. Степь да степь кругом, путь дорог лежит, той степи глухой завязал я щит. И от той гармошки старой, что стала сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. От машин заиндевелых шел народ, как на огонь. И кому какое дело, кто играет, чья гармонь? Обогреться, потолкаться гармонисту все идут, обступают. Стойте, братцы! Дайте на руки подуть. Отморозил парень пальцы. Надо помощь скорую. Знаешь, брось ты эти вальсы. Дай-ка ту, которую. И забыто, не забыто, да не время вспоминать, где и кто лежит убитый, и кому еще лежать, и кому траву живому на земле топтать потом. До жены прийти, до дому. Где жена? И где тот дом? Пылесуны, на пару пар свистыки, ну лисы вдруг дошел морозным паром, разогрелся тесный круг. Веселей кружитесь, дамы! Краски не наступать! И бежит шофер тот самый, опасаясь опоздать. Чей камин, чей камин? Я пришел с ко двору! Крикнул так, что расступились! Дайте мне! А то помру. И хорошо пошел работать, заступая и грозя. Но как вырываешь клоп, что и высказать нельзя. Словно праздник на вечерке половицы гнет в избе. Прибаутки, поговорки сыплет под ноги себе. Даю за штукой штуку, эх, женщина нету стуку. Эх, друг, кабы стук, кабы друг, пощадный круг, кабы валенки отбросить под коварство на каблук. Припечатать так, чтоб сразу, каблуку тому. Каю! На гармонии! Зовет куда-то, далеко, легко ведет. Нет, какой вы все, ребята, удивительный народ. Хоть бы что ребятам этим, с места в воду и в огонь, все, что может быть на свете, хоть бы что. Гудит гармонь, уговаривает чисто. До души доносит звук. И сказали два танкиста гармонисту: знаешь, друг, не знакомы ли мы с тобою? Не тебя ли это, брат, что-то помнится из боя, доставляли мы в самбат? Вся в крови была одежа, и просил ты пить да пить. Приглушил гармонь? Ну что же, очень даже может быть. Нам тебе стоять в ремонте, у тебя маршрут иной. Это точно. А гармонь-то знаешь что? Бери с собой, забирай, играй в охоту, в этом деле ты мастак, весели свою пехоту. Что вы, братцы, как же так? Ничего. Сказал водитель. Так и будет. Ничего. Командир наш был любитель. Это память про него.